Доброго времени суток, друзья! С вами снова Павел Калягин, учитель йоги по системе с вами Шивананды. Нахожусь в своем небольшом ашраме в Бруклине. С нами сегодня Феликс Комаров, поэт, действительно настоящий глубокий поэт, мастер недвойственных учений, без преувеличения. Да, и доброго времени суток, да, Феликс. И я сразу хочу передать слово Феликсу. Пожалуйста, да. Я хочу поделиться разговором, который у меня был. Пропадает звук, пропадает. Пропадает немножко звук, да, но ничего Да. страшного. Хочу поделиться, и вот с этого момента. Хочу поделиться одним разговором, который был у меня с другом. Угу. Как слышно? Слышно, да. Мы говорили, конечно, на тему духовного пути. О чем еще говорить? Люди находятся в одной направленности. И он сказал очень интересную мысль, которой я хочу как-то поделиться. Он сказал, что его интересует только достижение вот этой вот сияющей вершины. Неважно, как она называется, неважно, что достигать некому, неважно, что нет ни вершин, ни низин в недвойственном. Я понимаю, о чем он говорит. Одно дело знать, другое дело быть. Так вот, он хочет этого. Он идет к этому, он стремится к этому. Но очень важные слова, которые он сказал, это «я прекрасно понимаю, что могу не дойти, но я не могу не идти». Вот, на мой взгляд, это символ настоящего духовного поиска. Поиск, который идет с надеждой, это поиск, который идет от эго. И он никуда не приведет или просто оборвется, и человек просто не поймет, что с ним было вот эти годы, что он там искал. Обычной человеческой жизнью заживет, с ее страданиями, с ее опытами, иногда не очень хорошими, иногда, так сказать, потом будет с некоторым отвращением смотреть в зеркало на себя, до чего я докатился. Неважно. Иногда он просто будет так вот бежать по кругу, а потом споткнется и слетит с этой дорожки. Такая вот милость. Но настоящий Такое духовный... впечатление, что вы все это говорите обо мне. То есть я и скатился, и так получилось, и я действительно вот идущий, но я совершенно не незыбленно уверен, что это еще мне в свое время учитель, извините, что я перебил, в свое время, когда очень давно, когда я жил в Ашраме, учитель отбил вот как раз вот этот элемент эго. Он у меня был очень сильный, что как это вот, то есть если я уже вот, ну, то есть не дойти невозможно, то есть это абсолютная такая даже не надежда, а такая вот просто. И я его спросил, то есть вот такая вот стройная система, то есть мы обязательно же достигнем просветления там или вот сольемся с нашим атманом. И я был убежден, что он мне скажет, конечно, как можно сомневаться вообще. А он мне ответил,
по-английски это звучит, он говорит, no guarantee. То есть, но это по-английски, как бы нет, Нет гарантии. в переводе, да, это нет гарантии, но в английском языке вот no guarantee это намного жестче. Это имеется в виду, что вообще даже не говори там, потому что, то есть оно острее, чем нет гарантии по-русски, то есть по своему вот такому чувству. То есть он меня так озадачил, то есть как бы, а зачем я вообще там сюда приехал, там, да, то есть он говорит, я говорю, это путь вообще, это что надо, самая лучшая школа, самый лучший путь, то есть должно быть, ну, люди пришли, там, заплатили деньги, понимаете, то есть и тому подобное, тратят свою жизнь, время, все свое существо, и мастер святой, то есть, ну как, то есть это не точно, то есть как же они, а зачем тогда, то есть если я ничего не всем говорит, но гарантированно он имел в виду, что ну, ты даже не думай об этом, ты просто делаешь, что делаешь, и все. То есть это вот так вот со мной было. Меня это просто как облили водой, то есть холодной. То есть и после этого я как бы по-другому смотрю на эти вещи, вот о чем как раз вы говорите. Да, извините, я перебил, просто ходил такой случай. Да, да, Павел. Это действительно, вот вы подтвердили, что я говорю об общих вещах, а не о неком частном взгляде. Да, Потому что вот этот вот подход, о тенденции. Да. это действительно подход духовного искателя. Потому что настоящий духовный искатель уже очень глубоко понимает, что он только инструмент для этого поиска. Он не субъект этого поиска. Он инструмент, который будет применяться, которым обязательно что-то будут строить, но использовать инструмент как бы в этой жизни или сделать какую-то часть работы этим инструментом, а потом взять другой инструмент, мы не решаем. Это решает некая другая сила. И да, это очень несправедливо, когда ты 30 лет бьешься лбом об эту стенку для того, чтобы она дала крохотную трещинку, а потом сознание формирует какого-то юного мальчика, он ложится себе спать и просыпается уже все понявшим, без всяких усилий. Да, в высшей степени несправедливо. Да. Но когда мы расширяем свое восприятие от индивидуального к тотальному, мы уже не видим в этом несправедливости. Мы уже становимся как творцы раннего Средневековья, которые не подписывали картины, не подписывали ноты. Мы теперь гадаем, а кому это все принадлежало, чья это рука. А они понимали, что творит единое, творит Бог. Это потом оно опять сузилось, и это стало вот мое, я сделал, я создал, я написал. По сути дела, настоящий духовный поиск именно в этом. Он тотальная жертва. Ты полностью отдаешь себя, не имея никакой гарантии, или вот как бы сказали по-русски, никакой надежды, оставь надежду всяк сюда входящий.
но то, что твои неимоверные усилия к чему-либо приведут. Это очень суровая новость. Да, для меня это было очень болезненно, кстати. Ее говорят только сильным. Мастер не может ее сказать слабому. Слабый все равно не поверит. Это подход самурая, который идет в бой, стремясь умереть, а не стремясь победить и выиграть. Его несет ветер смерти. И если действительно он полностью слился с этим ветром смерти, у него очень много шансов на победу. Но и второй самурай тоже может слиться с ветром смерти. Поэтому никаких гарантий, никакой надежды. И в этом красота. В этом красота, чтобы идти к этой сияющей вершине и умереть на полпути. Можно немножко я еще скажу одну фразу? Вот во Второй мировой войне я услышал такой вот случай. Солдат должен был идти в бой. Много таких историй, но это один из моих родных, которые воевали Вторую мировую. Да. И ему просто не дали оружие, командир не дал оружие, и говорит, вот иди в бой. Говорит, так у меня же нет оружия. Ну, там другие говорили, там, да будешь в бою, там он, это под Сталинградом было. Он говорит, а ты, говорит, зачем тебе оружие, ты все равно умрешь. Понимаете, то есть это, то есть вот у командира, что, то есть вот такой вот наглядный очень пример, то есть его можно по-разному интерпретировать, но вот я не хотел бы даже его каким-то образом комментировать. Вот такое просто вот было. То есть и мне это очень о многом сказало, как бы. Что-то похожее на то, что мне тогда вот учитель сказал. То есть такая вот вещь, да. Ну, вы об этом уже сказали, поэтому я не буду. Дело в том, что это очень парадоксально. Ведь мы ничего не можем потерять, у нас ничего нет. Никто еще из этой жизни живым не вышел. Да, действительно. Мы ничего не можем потерять. Все, за что мы цепляемся, нам не принадлежит. Это как пытаться словить мираж. Тень, да. Но это понимание может прийти. И тогда исчезает страдание поиска. Потому что страдания поиска связаны с верой в то, что я найду, то, что я получу. А если уже нет этой веры, нет этой надежды, тогда нет и страданий. А есть просто путь. Путь, не имеющий начала и не имеющий конца. Ну вот пришло время стихотворения, я как раз вот под впечатлением этого разговора написал стихотворение. Ну, стихотворений я написал больше, но именно вот от этого фрагмента я написал вот такое стихотворение. Пусть несет нас ветер смерти. В тишину, друзья, не верьте. Наша плоть земли пожива. Чудо то, что мы все живы. Мы ворвались в Божий дом, чтоб порвать постылый сон.
взмахом рубящим катаны, сладкие разбить обманы, сжечь весь мир до пустоты и убить свои мечты. И, пробив покров ума, вновь вернуться в лоно ма, но, рождаясь в жизнь иную, за собою поведу я тех, чьи крылья кожу рвут, кто плюет на Божий суд, кто из этой круговерти улетит на крыльях смерти. Спасибо огромное, тут без комментариев. Спасибо.